Ну вот мы видим, редут наш. Вроде бы все культурено, но столкнулись, вот с какой проблемой. Воруют здесь камень, из которого выложены э, тротуары. То есть опять мы возвращаемся на Какая вот проблема у нас? У, у нас, нас люди не могут сделать так, чтобы все было ровно, красиво и хорошо. У нас кому-то нужно было вымостить двор или кому-то какую-то там дорожку вымостить. И решили, что тут плитка не нужна людям. И она будет лучше смотреться у них во дворе. Где наши доблестные правоохранители, которые должны за этим следить, неизвестно. Будем писать заявление, пусть разбираются. Понятно, спасибо. Сейчас еще видно, что вот здесь... Вот здесь... Да, за какое время вот это все? Да буквально за две недели. Вот две недели, вот буквально тут... Квадратов 6, наверное. Квадратов 6, наверное, больше даже. Кто-то постепенно облагораживает свою усадьбу. Мы сейчас будем ехать в милицию подавать заявление. Добрый день. Что у вас случилось? Честно вас у честно нас в городе. Возле редута на поле Полтавской битвы. Покрали плит Что вы расследовали, забрали, что это сделать? Почему мы следили? Тут украли плитку. На поле полтавской плитки. На поле полтавской плитки. Хотят туда Тротуарную поле. плитку вокруг редута. Я хочу заявление написать, чтобы вы разобрались, кто это сделал, почему вы не уследили. Так да? как да А с той стороны увидимся. Да, Это уже давно. Прошлого рада. Теперь. Воду выясняется, что и бордюр здесь